Эй, Джуниор, для тебя кое-что есть. Это Тинг сделал. Блестящая, хромированная. Пила — это семейная. Тебе нравится? Похоже, подарок весьма кстати, раз ты не доделал работу. Упустил Черномазова. Упустил. Отлично. Еще одна игрушка. Тебе пора учиться. Вот что я тебе скажу. Джуниор. Джуниор, что я тебе сказала? Постой, мама, постой. Ладно, все. Oh.